Это что? Это индейский фарш с бульоном из индейца. Прям бежит утром за мной. Ну, уже сама и не по чуть-чуть, а вон сколько ест. Уже хочет, ага. Прям хочет, умница моя. Что-то все с утра. Большой вольер, Шкода. Сейчас на заднем фоне эти лаи. Орут. Но погода сегодня ужасная, там ураган какой-то. Ласково трепет мотора. Вот, это Шкода звонкая. Моя ты девочка. Ребенок покушал. Ой, господи. Ура, ребенок покакал. Ну, кошек ругается. Вот так вот. Молодец такая. Все? Там начала фразы все равно нет. Начала фразы нет, все равно. Антону говорю, как малолетняя мать. Ура, ребенок покушал, потом ура, ребенок покакал. Крикуны. Ну, прям ест. Угу. Не то, что прям начинает, а прям ест. Молодец. Ну что вы, девки? Девки, пока небольшое затишье. Хотя ветер этот задувает вообще прям сегодня. Спрашивали, как Шкодинка. Сейчас увеличим Шкодинку. Вот так вот подтягивается. Красотка. Шкода! Тира, иди сюда. Дружок Орловский. Да, и Джек хороший. Хороший. Вот Нюша с закрытым ротиком, как видите. Так что все нормально. Каша в будке. Ой, рано выключил. Злата свою лапку вылизывает, исколотую всю. Здесь Мамука, она же Альма. Да? Альма? Мамука? А там Нафаня. Злата в будку вот справа прячется. Вылезает, но еще ножка волочится, слабая. Сено вытаскивает. Сейчас пойду покажу красоту на воротах. Это кто меня встречает? Да, спрашивали, где Цезарь, давно не показывали. Съели? Съели Цезарь, что? Да потерпи, красавец. Потерпи. Скоро приедут, обработают, вычистят твои ушки, все будет хорошо. Ну и так вот у нас шерсти, смотрите, сколько добавилось. Чешется, конечно, все. Ну вон, обрастает, прям видно хоть что-то. Стивушка. Демонстративно вчера на граве, который это, чтобы ворота открывать, там он сзади цепляется, чтобы ходить было удобнее. Демонстративно он сюда кучку положил. Гордец. Мама Алла недобро смотрит на проезжающие автомобили. Да, у нас дошли руки, ноги и все остальное до въезда. Да, сейчас Вот я так, отойду. туда покажи. Покажу эту красоту. Вот так. Эти бетонные заборы уже 4-й год у нас лежат. Все берегли. Но вот убился вчера, но сюда принес. Вот. Сейчас спросят, почему собачкам гравия не насыпали. Потому что собачки цепью это все сгребут. Нет, потому что нам жалко. Ну и, конечно, это тоже, да. Это тоже. Мария дальше продолжает. Мария пусть ждет Олега, когда он приедет и по шее даст. Да, Маша? Вот она уже сзади оторвала, вчера забрал палочки. Коза такая. Да, не про тебя говорят. Цезаря показала, то вчера опять анекдот. Опаньки, папа, а где мама? Съели Цезаря, съели. Елена молодец, ответила, спасибо. Спасибо большое, да. Уже многие подписчики заразились нашей вредностью, скажем так. Блин, ну когда один и тот же вопрос под одним и тем же видео и по 5 раз. Ну да, вчера говорим про Цезаря, что-то подозрительно. Опаньки, папа, а где мама? Вот. Так что вот так. Всех сегодняшних именинников с днем рождения. Да. Вот. Всем всего доброго, всего самого хорошего. Златуська покушала. Вот ничего из нее не вышло. Слабенькая она еще, десна бледные. Но ничего, сегодня видели сами, как она уже хотя бы Аппетит, интерес аппетит, к еде проявляет.
Шкодинку показывал? Да, показал, она как раз подтягивалась в этот момент прям. Красотка. Да. А у меня все лилёное. Вот такие Корпоративный вот дела. стиль у нас такой. Потом ромашки добавим еще, вот так тоже будет. Нет. Да. Нет. Нет, что еще? Кто-то еще что-то просил. Просили Палыча вставить. Друзья, не вставить. Ну, я же редактирую ролики. Зачем бередить вот это вот? Палыч и Палыч. Палыч, ну, Палыч Всем- за двоих девок. да, он и за Злату, и за Шкодинку. Да, за двоих девок Палыч все на себя взял. Поэтому вот. Пока все. Ну, Сегодня у нас весело. Трепет арматуру ветер. Ну, я говорю, сейчас затишье, побежал быстренько Да. снимать, чтобы столько ветра в кадре не было. Поэтому на сегодня все. Спасибо, друзья, что вы с нами. Спасибо, что вы с нами. Всем всего доброго. Да. Цезарь выглядывай. Вставай. Давай вставай, красивая собачка. Уже обрастаешь. Вон сколько шерсти у нас на спине появляется. Всем всего доброго, друзья. Спасибо, что вы с нами.